Основные проблемы, которые в городе со спортсооружениями, это спортивные базы высших учебных заведений. Это спал, авиационный колледж, там ну, выбиты стекла полностью в зале борьбы с ВДО, там занимались около 300 наших детей. Их как бы восстанавливать, и попасть на территорию полностью, ну, посмотреть, там сейчас находится армия ну, военные. Да. И также выбиты тоже то окна в спортивном корпусе педуниверситета. Это те именно спортивные базы, где проводилась значительная часть городских мероприятий, соревнований, и также занимались ну, воспитанники наших школ. Плюс на, в городском спортивном зале «Локомотив» на ЖД вокзале, там вроде как небольшой участок 6 на 12, разрушена частично разрушена, протекает крыша бала э, борьбы. Как бы это вроде небольшой участок ш, э, ну, замены шифера. Но если вот сейчас пойдут дожди, если она начнет протекать, то если, там, не дай бог, будет короткое замыкание, ну, полностью обесточится весь стадион и перестанет работать. Из положительных моментов это... Да. Александр Николаевич, сразу ну, по шиферу, там сколько этого шифера надо, передайте вот на, сегодня на Зубарева, чтобы узагальнили то, что по и по э, школам было и по садикам, чтобы мы на завтра могли просить конкретную тогда помощь. Mm -hmm. Давайте. Хорошо. С положительных моментов это бассейн, закупили химреагенты, mm -hmm. уже начинают проводить... Ну, Определенные мероприятия, ну, чтобы к началу сентября бассейн уже будет работать. Вот. И на городском стадионе локомотив на ЖД вокзала, на ЖД вокзале Федерации футбола уже полностью прокошена трава. Сейчас там ну, проводятся тоже какие-то мероприятия. И 24-го на день незалежности мы там уже планируем провести ну, турнир среди детских команд.